Итак, тестирую звук встроенного микрофона Canon EOS M50. Значит, расстояние примерно 1 метр сейчас. Вот такой получается звук. Теперь тестируем звук на камерного микрофона Takstar. Расстояние до камеры где-то 1 метр. Чувствительность 0 дБ. Снова тестируем микрофон Takstar. Чувствительность выставлена минус 10 дБ. Расстояние 1 метр. Итак, опять микрофон Takstar. Чувствительность плюс 20 дБ. Расстояние 1 метр. Итак, тестирую звук встроенного микрофона Canon EOS M50. Значит, расстояние примерно 1 метр сейчас. Вот такой получается звук. Итак, сейчас я стою на расстоянии 3 метра. Звук у нас встроенного микрофона Canon EOS M50. Автонастройка. Вот такой получается звук. Опять микрофон Takstar. Чувствительность 0 дБ. Расстояние 3 метра. И снова микрофон Takstar. Чувствительность минус 10 дБ. Расстояние 3 метра. Снова микрофон Takstar. Чувствительность плюс 20 дБ. Расстояние примерно 3 метра. Итак, сейчас я стою на расстоянии 3 метра. Звук у нас встроенного микрофона Canon EOS M50. Автонастройка. Вот такой получается звук. А теперь протестируем панораму. Я сейчас отхожу в одну сторону и буду говорить, потом буду отходить в другую сторону. Итак, иду сначала влево, то есть у вас это будет правый канал. Вот я влево отошел, повернут к камере. Теперь я настолько же отхожу вправо, и должен быть звук у вас в левом теперь канале. Вот настолько же отошел. Вот такой получается звук. И теперь иду к центру. Вот такая панорама. Теперь проверяем панораму встроенного микрофона Canon EOS M50. Итак, я отхожу сначала влево. Вот я отошел влево. И звук у вас должен быть теперь в правом канале. Теперь я отхожу вправо. И говорю здесь, и звук должен быть у вас в левом канале. Вот такая вот возможность панорамы на Canon EOS M50. Итак, тестирую звук встроенного микрофона Canon EOS M50. Значит, расстояние примерно 1 метр сейчас. Вот такой получается звук. Теперь тестируем звук на камерного микрофона Takstar. Расстояние до камеры где-то 1 метр. Чувствительность 0 дБ. Снова тестируем микрофон Takstar. Чувствительность выставлена минус 10 дБ. Расстояние 1 метр. Итак, опять микрофон Takstar. Чувствительность плюс 20 дБ. Расстояние 1 метр. Итак, тестирую звук встроенного микрофона Canon EOS M50. Значит, расстояние примерно 1 метр сейчас. Вот такой получается звук. Итак, сейчас я стою на расстоянии 3 метра. Звук у нас встроенного микрофона Canon EOS M50. Автонастройка. Вот такой получается звук. Опять микрофон Takstar. Чувствительность 0 дБ. Расстояние 3 метра. И снова микрофон Takstar. Чувствительность минус 10 дБ. Расстояние 3 метра. Снова микрофон Takstar. Чувствительность плюс 20 дБ. Расстояние примерно 3 метра. Итак, сейчас я стою на расстоянии 3 метра. Звук у нас встроенного микрофона Canon EOS M50. Автонастройка. Вот такой получается звук. А теперь протестируем панораму. Я сейчас отхожу в одну сторону и буду говорить, потом буду отходить в другую сторону. Итак, иду сначала влево, то есть у вас это будет правый канал. Вот я влево отошел, повернут к камере. Теперь я настолько же отхожу вправо. И должен быть звук у вас в левом теперь канале.
вот настолько же отошел. Вот такой получается звук. И теперь иду к центру. Вот такая панорама. Теперь проверяем панораму встроенного микрофона Canon EOS M50. Итак, я отхожу сначала влево. Вот я отошел влево. И звук у вас должен быть теперь в правом канале. Теперь я отхожу вправо. И говорю здесь, и звук должен быть у вас в левом канале. Вот такая вот возможность панорамы на Canon EOS M50.